Сразу считаю, нужно отделить трудоустройство. И сейчас объясню, почему. Мы живем в парадигме, в принципе, при решении проблемы жилья для беженцев в том, что нужно жилье, там где есть работа. Но работа есть крупные города сейчас в Украине или вообще за границей. Соответственно, вопрос жилья это становится экономически неподъемным вопросом. Ну да, там можно найти какие-то еще общежития там в Киеве прошлое, но мы миллион переселенцев в Киев не разместим. Поэтому я предлагаю от этой парадигмы оторваться и наоборот. То жилье, которое имеется и пустует из-за того, что рядом нет работы, то решать вопрос транспортной доступности плюс. Давать то жилье тем переселенцам, которые могут работать дистанционно, которые э -э, хотят просто переждать время, то есть им просто жилье нужно, или же обеспечивать э -э, через транспорт возможность ездить в ближайшие города, то есть по основным авто и ЖД магистралям. Э -э, далее, всем жилье мы сразу не дадим. Это и, и даже при инвентаризации бесхозного жилья в стране все равно будет вопрос очереди. Поэтому здесь вопрос документирования. У кого дома уничтожены, кто принципиально на Донбасс вернуться не может, потому что есть же категория переселенцев, которые могут вернуться. То есть, по крайней мере, они пересекут блокпосты и будут жить в своих квартирах. А те, у кого уничтожено жилье, те, кто не может по причинам вернуться, те должны в первую очередь получать. Что требуется? Инвентаризация вымороченных и бесхожных, это как правило дома, села и поселки. Вот. Далее решение вопросов о товарных кредитах, для того чтобы люди могли там делать самостоятельный ремонт. Причем залогом послужит это же жилье в качестве обеспечения товарного кредита на стройматериалы. Все, мы даем людям собственное жилье, есть рядом земельный участок, по минимуму что-то вырастить, и решается вопрос транспортной доступности, это дешевле для государства, чем те же переселенцев э -э, поселять или покупать им квартиры, или строить жилье. Намного дешевле пускать автобусы, или же увеличить количество электричек по основным же магистралям. для переселенцев да, организации. Варианты. Да, мне так кажется, что все равно есть какой-то аспект еще и адвокации, не просто выполнить собрать информационную базу, потому что сейчас в правом поле, то есть переселенцы, ну, по крайней мере ничем не лучше тех, которые тоже нуждаются в жилье. То есть есть льготные категории, есть также списке людей, да, то есть, которые нуждаются в улучшении жилищных условий в каждом местном совете. Мне кажется, у вас... Я этим, этим вопросом начал заниматься пару лет назад. Была какая проблема? Вот, была программа развития ООН, у нас она паровая, занималась, 40 сел вела. И прокуратура за земля им интересна была, потому что землю сразу могут крупные и получить. Они суды вы, подавали иски, признавали бесхозным, оформляли. А дома им не интересно. Ну куда ты их денешь, в принципе, в отсталых селах? Да, к чему вот эти дома можно использовать было я еще когда этот вопрос подумал отселение жертв насилия потому что вот одна из ключевых проблем когда семейное насилие ну там о суде, о штрафуй мужа который алкоголик избивает жену пока ты не расселишь эту семью куда-то мужа этого не денешь проблема не решается И И суду поэтому близкая сила я вас поддерживаю я просто говорю что вам очень хорошо было бы мне кажется объединиться с валерием потому что он как раз занимается теоретикой да то есть Вали... у вас как такой хороший будет я наоборот, понимаете? Вот проще прийти, допустим, к главе угол администрации, дать команду, ну, договориться с ним, чтобы он дал распоряжение, а администрациям помочь работать на село. Четко понятно, что должны провести инвентаризацию, быстро выехали, посмотрели, подать заявление в газеты о том, что оно бесхозное далее поговорить с теми людьми, которые известные собственники, что извините, мы вас будем штрафовать за благоустройство, о том, что у вас заброшенном состоянии, о том, что вы налог на недвижимость будете платить, может сразу подпишите заявление подкачать. А еще такой юридический момент. А так все Отсутствует, да, то есть орган местного самоуправления не принял на себя полномочия, связанные с тем, чтобы в себе определить эту собственность по решению суда, то есть признать за собой право собственности. Если человек, например, мы говорили Туда заходит, да, то есть и начинает там жить, заботиться об этом жилье. То есть через установленный законодательством срок, там, по недвижимому имуществу, 10 лет, он приобретает право по приобретательной давности признать право собственности за это, по этому жилью. Может быть... Но эту ошибку допустили в область области, начали давать такие дома. Как только благоустройство прошло, появились, да, хозяева, появились хозяева, которые хозяева. стали просить 5-10 да? тысяч гривен за дом. А, Поэтому ага. я считаю, вот есть категория вымороченная, там можно оформлять намного быстрее оформили. Дальше поговорили с теми, кто там субсидии не мог получать, кто ухаживать не может. Что, ну зачем вам? Вот оно числится в реестре, вы будете за него платить. Тот же налог на недвижимость. Откажите, отдайте людям. В конце концов, даже рассрочку там какие-нибудь 2000 гривен там договориться, но не Не, я Я тут лично погоджуюсь с Богданом, что на мою думку это ну, я Ну, не те, що ефективно, а далекоглядно, тому що якщо там постійно надавати якусь гуманітарну допомогу туди возити, то ну, питання буде воно так іти, іти, іти. А просто якщо системно відразу вирішити, що є там, наприклад, якісь запрошені будівлі, ну, в яких можна жити, в яких можна переселити людей. чтобы они там приехали сюда и работали. И тут как раз вопрос не в том, чтобы сказать, что через 10 лет, возможно, вы принимать эти права. То, ну, люди там не будут жить, на них жить, на них там. Они не будут ходить и брать правильно про эти люди. Им нужно, чтобы это было их, я. Я я пытаться, я решу, а их не могло. И только тогда будет, ну, как-то это решать. меня есть предложение. Я думаю, что можно было бы Бахтану поручить от коалиции, чтобы он написал вот такое, вот это вот все предложение, например, я знаю, и, да он что можно, сделать, можно сделать эксперимент на одной области, то, что ты говоришь. Вот Взять опыт, взять и сделать отдельную область. Потому что, в принципе, вот это все, это, это государственные проблемы, и государство Прошу, должно участвовать. Да. Другое дело, ну, может на это взять у кого-то действительно фонд западный. Краткая ремарка. Значит, государство обязалось это сделать в рамках введенного Яценюком налога на недвижимость. Полный провал. Киеве 30% недвижимости инвентаризации государственной фискальной службы. Это при том, что налоговая милиция годами за этот пескос и отвечала. Далее, по регионам до 50%, и то это города, в селах даже хуже. Если брошено село, там никто вообще в реестр не вносил. То есть Поэтому нужно взять отдельно, взять область или даже район и сделать эксперимент. Я бы, я бы как сделал? Вот Дают команды, чтобы головы селерат, поселков и городов были в курсе и обеспечивали иски, а дальше переселенец идет э, и сам ищет. Потому что пока сами не сделаем, надеяться, Но что... Ну надо сделать модель, делает, по которой будут работать На все областной администрации, вот что говорю администрация администрации по переселенцам, еще с мая месяца а они эту работу начинают. Инвентаризация вот пути. бесхозного жилья, у них в принципе это есть. Во всяком случае, в Львовской области я это все видела. Другое дело, что кажется в августе там Кабмин что-то начал шевелиться, там требовать этой списки, и там на Кабмине это все дело потухло. Так если бы они сами организовали иски, понимаете, почему головы сельсоветов не подают в суд? Им надо оплатить объявление в газете, а вот э, дали в команду, например, есть там областная э, областные газеты, вот, например, в Житомире, это Житомирщина, у нас там наша газета в Луганской области была. мы уже пришли в до доступ до информации в середине одного вот эту публикацию для Совета, чтобы они деньги не тратили, у них же денег нету. Дали образцы иска, у всех Совета нет юриста, чтобы вести этот суд. Рай администрациям поручили, пьюроделы составили Но иск, они все, равно. они не делают. ты это для Боровой, или в рамках коалиции? Я с Боровой просто говорю раньше сотрудничал по земельным паям и по домам. Сейчас эти села уже находятся на оккупированной территории большинство. Ну, я Ну, далее, вот Владимир запропонувал, например, оформить как пропозиции какие-то. Будем коллективно подавать. Просто я сейчас сижу, анализирую судебную практику. Хочу показать, что головы вели эту работу. Но из-за вот этих проблем у них нет в бюджете средств. Вот представьте, допустим, есть поселок Боровской в Северодонецке, у них провел работу голова, один дом оформил, а еще 140 бесхозных. 140 объявлений ему сколько обойдется в газете? А 140 искал с судебным сбором. У него нету таких денег в поселковом совете. То есть мы коллективно это все подадим, но сейчас я описываю вот эти же технические проблемы. Дальше. Могли бы освободить за переоформление жилья. Люди ж пойдут, Реестр тоже скажет, тысячи полторы-две как минимум дайте за переоформление жилья. Тоже затраты, их надо убирать. То есть вот это все и будем делать. Справки, коллеги, да? Ну, О, будь, еще один последний вопрос. Вот от вас если <связь> звучит дать указание, так дать указание. Как вы будете мотивировать того человека, который должен дать указание? Почему он должен давать указания? Потом, потом, потому что у него <связь> есть проблема, <связь> <связь> потому что они ломают голову, как выбить из областных бюджетов средства на содержание вот этих э, переселенцев. И их будет становиться все больше и больше. Ну, это самый вот, да, простой вариант. Проблемы. Плюс это развитие сел, потому что если они будут возвращать молодых людей в село жилье, то это на самом деле это развитие их территорий. У нас вся, вся страна теряла население. Везде был отрицательный прирост. Не, я понимаю, это не единственная проблема того человека, который дает указания. Почему вы решили, что ваши, по вашим вопросам, он даст указания, а остальные вот мне, вот это. Потому мне что это не я понять. не прошу у него деньги из бюджета как раз. То есть я ему предлагаю решение без бюджета, потому что практически все проблемы, они требуют в большинстве случаев бюджетного финансирования, которого нет. А когда можно что-то сделать, потом написать на местных выборах, они же все главы обл. администрации будут какую-то партию вести. И когда они смогут отчитаться, что они что-то сделали, помогли селам, навели порядок, меньше будет заброшенных домов, появится молодежь в селах, Далее, меньше будет непристроенных ВПО, которые по санаториям. Летом был в санаториях людям оздоравливаться, туда поселили беженцев. Все, санаторий не работает, и деньги тратятся. А так он решит проблему. надо будет переговорить с Можно я Мы с одной организацией. Мы берем просто разные направления чуть-чуть. В рамках, в рамках э, вот этого проекта мы уже разработали определенную программу, в которую входит и жилье, и инвестиционные проекты, привлечение предпринимателей в те же самые села Но с Богданом у нас некоторые расхождения в методологии. Да. То есть, э, то есть а в, чем, в чем один акцент, хочу, если уже сказать по жилью. Необходимо разработать механизм правовой для того, чтобы можно было упростить передачу жилья бесхозного выморочного имущества, либо имущества, которое долгое время не обслуживается по гражданскому кодексу, то есть люди его не обслуживают, оно приходит в упадок. В это те квартиры, которые находятся внутри домов. Передать, передать э, это переселенцам и снять э, с них э, затраты на то, чтобы они их приняли. Может, это вкратце. Все. Ну вы же просто вы? втянули просто меня просто... в этот вопрос. неделю назад обсуждался.